Запрошували, нас Запрошували. Запрошували ми сьогодні на першу частину десь біля 100 чоловік. Ну, зараз роздаються до нас дзвінки, особливо наших медиків пішли провірки, іменно сьогодні по сільським Ви не зрозуміли? Іменно в наш день сьогодні пішли провірки по сільських радах медиків. І нам, звісно, дуже, як то кажуть, по-русски, прискорні. Такої чути, це значить, що ми повинні знати це, що це вже предвиборчої роботи. Так, ну, так як ми, е, ще не до, Поки ми будемо приступати до предвиборної роботи, ми з вами, давайте закінчимо те, що ми вже з вами провели. А провели ми вибори до місцевої ради. Е, нам, як штабістам, мені як е, голови, керівнику штаба, якими я керую з 1999 року, я знаю, що самі важкі е, вибори це місцеві. Місцеві, тому що треба багато оформляти документів, ви знаєте. Е, місцеві, тому що треба дуже, дуже багато і агітації проводити, і з людьми говорити. І взагалі вони вважаються дуже важкі. За 2010 рік, то, що ми проводили, це був дуже важкий рік. Юлія Владимировна вже тоді сиділа в тюрмі, ми проводили вибори місцеві. На той час я тільки одна прийшла до районної ради, а 16 тільки ми взяли тоді 16 делегатів, цих депутатів сільської ради. І то це вже наш був перший успіх. Значить, що будемо, значить, шановні запрошені, шановні депутати, шановні однопартійці, сьогодні ми вас Сьогодні ми всіх вас запросили, щоб підвести підсумки місцевих виборів, які пройшли у 2015 році. Ми починаємо своє торжество. Поки йому ключать, я хочу сказати, що друга частина у нас буде із виборчої конференції, очотно виборчої конференції. Всі, хто отримав мандати, хто заповняв анкети, ви всі залишаєтесь. І можна залишитися запрошеним теж гостям. Ми нікого не, не виганяємо. Всі можете, хто хоче, залишитися. Ну, делегати обов'язково. Це голови осередки, це дехто, де, де, ну ви знаєте, хто, хто заповняв анкети, так? Альона, ви роздали ці мандати? Хорошо, мандати роздали питання не роздали. Все відкрито. І на шосте питання. присутствуем на сессии районного совета когда то гимн, как будто кто-то умер, кого-то провожает последний путь. Неужели мы не знаем слов и не да. можем спеть гимна без этого? Ну, We will Вас приїхав привітати депутат обласної ради Душейко Валентину Володимир. Тому я думаю, що перше слово, привітання, ми також надамо депутату обласної ради душейку Валентину Пелизі. Будь ласка. На днях был спорный вопрос. В Одессе открывали памятник Небесной Сотни. И получился скандал и конфуз. С чем связаны, упрекнули председателя областного совета, что он свою речь говорил на русском языке. Хотя впоследствии все поняли дурость этого вопроса, потому что в небесной сотне были и белорусы, и грузины, и армяне. Поэтому Человека не характеризует его моральность или его жизненное кредо, его убеждение, язык, на котором он изъясняется. Могу на украинском, могу на русском. На русском проще, почему-то это потому что на украинском они часто изъясняются. Я хочу поздравить всех с тем, что эти выборы обозначили самую главную точку. В чем она заключается? До этого существуют партийные организации, существуют отдельные люди, есть какая-то определенная социальная активность у людей, но повлиять, как правило, на это очень трудно. То сегодня вот ряды, которые здесь многочисленные, показывают, что Котовская районная партийная организация на этих выборах обрела реальную силу, которая может влиять на развитие района, на ситуацию и будет иметь уже от лица людей, которые вас выбрали, меня в том числе выбрали, право своего голоса в развитии дальнейшей жизни в районе. По этому поводу хотелось бы тоже сказать, есть борьба и есть последующие периоды работы. Борьба носила характер где-то патриотичный, где-то уже тенденция такая азарта соревновательная часть и вторая часть депутатского корпуса, когда уже получили эти голоса и получили их мандаты. Это не просто присутствие на сессии, это не просто присутствие в целочных радах. В этот момент наступил работы. Той работы, к которой стремились, и выборы являлись прелюдией. Сегодня эти мандаты получены, и люди работают. Очень бы хотелось, чтобы вот те депутаты, которые прошли от Батьковщины, чтобы они отличались моральностью, сознанием и знанием вопросов. Существуют две вещи, которые от царя Гороха до сегодняшнего дня проходили. То бишь, что было 70 лет советской власти, что было 24 года в Вильной Украины, что на сегодняшний день система и структура работы не изменилась. Все осталось по-прежнему. То есть мы сегодня хотим строить новое общество, новый мир, новые взаимоотношения, а инструменты остались те же. Это не совсем правильно. Здесь должна быть большая роль и значение индивидуальных депутатов, чтобы теми инструментами, которые присутствуют, решать новые вопросы, а по возможности и, меш... и менять эти инструменты, которые мы можно сделать. Есть одна вещь. Выбрали депутатов, это касается не только районной рады, это и областная рада, и города Одессе. Как правило, депутатов никто не учит. Есть полномочия депутата, что он имеет, порядке, как он имеет, действует на своем месте, с какими инструментами должен работать. Как правило, эту учебу никто не проводит. При этом преследуются две цели, которые Первая цель, чем меньше человек знает, тем меньше задает вопросы. Чем меньше человек знает, тем меньше он создает каких-то противоречий и проблем для руководства. Поэтому первое пожелание, что, чтобы все осознали, что этот момент получения депутатского мандата, он предусматривает не просто жизненную позицию бороться за права, не знает как, анализировать работу, не знает как. Это считайте, что вы поступили в институт на 4 года, где нужно постоянно учиться, знать свои права, совершенствовать и решать вопросы. Я хочу маленькое выступление, почему? Один раз завершить, чтобы больше меня, так сказать, не мучили, и я не мучил ваше внимание. С чем это связано? Стоит вопросы, которые возникают сегодня. Это децентрализация, это взаимосвязано децентрализация и федерализация. Что такое? Никто не объясняет, ничего не понятно. Как говорят, там картина известная, дым, бой в Крыму, все в дыму и ничего не понятно. Так и здесь. Что такое в двух словах федерализация? Федерализация это Германия. Германия в 30-е годы представляла 30 княжеств. Для того, чтобы усилить внешние границы, внешнюю защиту, приняли федеральный закон. То есть это самостоятельные государства, самостоятельные структуры объединяются и происходит федеральное государство. Они наклоняют голову перед центральным законом, для того, чтобы защитить свои границы, для того, чтобы защитить свои интересы. Это федерализация. Децентрализация. Это когда существовала советская система. Для того, чтобы построить дом культуры или построить это в колхозе, нужно было говорит, принять решение сессии Верховного Совета там, Украины. Все понимают, что оттуда понимать все потребности на местах, задачи, которые есть, более там, не, мелкие вопросы решаемые, не получается. Поэтому, в частности, по инициативе Гройсмана рассматривали систему децентрализации. В чем заключено? Оставить за государством основные вопросы. Это оборона, это система здравоохранения, это система общих коммуникаций, которые существуют. Все остальное вместе с финансовым ресурсом отдать вниз. И внизу уже громады должны разбираться, что им строить раньше, что им строить позже, вот общая картина. Поэтому сегодня федерализация у нас априори не может быть. У нас нет отдельных государств, которые бы мы объединяли. У нас есть децентрализация и федерализация, которая говорит, что это просто абсурд, абсурд, ну какая-то выдумка или фантазия. Так вот, на сегодняшний день стоит в чем вопрос? Старт всей этой программы децентрализации начинается после того, как примут изменения в Конституцию Украины. До изменения в Конституции Украины Запустить эти законы практически невозможно в полном объеме. Есть частично, решили определенная часть налогов оставить на местах. Есть вопрос передачи определенных полномочий по выдаче там, документов на места. Есть приняли закон о регистрации имущества на местах, не в центре. Но это мелкие вопросы стараются решить раньше, потому что в принципе сегодня все остановились на изменениях в Конституции. Это очень важно. С чем связаны изменения Конституции? Давно вы приняли и стартанули. Там есть 18 статья, которая гласит о придаче особого статуса Луганской и Донецкой области. Вот это спорный вопрос. Почему? Потому что если мы поднимем историю, там 1844 год, так Михаил Драгоманов еще тогда предлагал о создании республики Восточной, которая объединяла Луганскую и Донецкую область. Это связано и с этнической частью, потому что население Одесской области говорит, 134 национальности. И сегодня ставить во главу угла, что ты главный, что ты какая национальность старше, лучше. Поэтому в обществе происходит такой процесс. От этнической, то есть ты украинец, до политической идентификации. Политическая в чем? Это как в Америке. Я гражданин Украины. Еврея, армянин, это не имеет значения. Я гражданин Украины. И даже наши соотечественники, которые уехали в Америку, на сегодняшний день гордятся, произнося, я не американец, я гражданин Соединенных Штатов. Так вот, позиция, чтобы мы стали полноценными гражданами Украины. В этой предыстории суд депутатов сегодня. Это не просто депутатский значок. Нужно